есть ты считаешь, что ты можешь знать, что интересно адекватному взрослому мужчине? Ну, что-то я могу знать. То есть лучше, чем Google. Да. Хорошо, Оксана. Давай. Давай попробуем. Ну, давай. Окей, Оксана. Куда пропали воробьи? Давай. Отвечай, что ты молчишь. Давай, интересно. Откуда берутся мурашки? Мурашки откуда? Расскажи мне, хочу знать. Что не так с Рено Дастер? Мне интересно. Почему одно яичко ниже другого? Расскажи мне. Ты же все знаешь. Откуда взялся Хазбик? Кто это? Откуда? Судьбоносные фразы Жириновского. Давай, от первой до последней рассказывай. К чему снится Боярский, Оксана? К чему? Как правильно отвечать на вопрос про пики точеные? Давай, выкладывай. Куда пропал Айдамир Мугу? Где он? Как пукают русалки, Оксана? Расскажи. Ты пока думай, а я в туалет скажу.